10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! А теперь куда? Иди показывай дорогу. Можешь пока что за тобой бухую другие приедут? Что ты как ты? И вот на 7-м километре трассы я догнал знаменитых пермских трейлранеров Екатерину, привет, и Андрея. Ну что, как ваши впечатления? Классно, Отлично. Чуть-чуть жарковато, но нормально. Бревно с веревкой очень понравилось. Побольше такого. Бревно с веревкой надо будет записать. А как вам вот этот трейлранинг? Ну, так. А что делать? Что делать? Да, понятно. Хороший у нас отрыв. Разрыв. Ну что, сколько у вас искупалось уже? Очень много. О боже. Вы хотите присоединиться, Нет. что ли? Нет. Будьте аккуратны. Это полтинники идут, наверное, Да. И что они делают? Нет, торопимся, спокойно все. Ох, как тяжело, наверное, да, после кросса-то еще. Ноги. Что делают те, кто купаются? Ничего, пытаются кто обратно залезть, кто вдоль так и идет. Тут не глубоко вроде как бы. Ну на эту сторону падают. На обе падают, и налево, и направо. Ужас. Организаторы маленькие. Итак, приближается 37-й километр. Все лидеры ушли вперед. И вообще все ушли куда-то вперед или отстали, я иду один. Вот. Вот что нас ждет. Красота. Шел 39-й километр. Вот, здравствуйте. Здравствуйте. Ну как оно? Да потихоньку все. Водичку? Пить водичку. Ну как тут у вас? Тепло, хорошо, мошки кусают. А, вам надо побегать, Мы уже пробежали, мусор собрали, чтобы, снова побежали. чтобы не кусали. Мы уже и так всю поляну почти размяли. Понятно. Итак, идет 42-й километр. Я уже направляюсь в сторону финиша. И вот опять прекрасный спуск. Квадрицепсы вышли из чата. Уже столько спусков было. И это один из последних затяжных. Уже тяжело спускаться. Вот. Но виды все компенсируют. И понимание, что уже иду к финишу. Посмотрите, какая красота.
Итак, шел 49-й километр гонки на выживание. Остается еще 4 примерно. И вот мы спускаемся с красивом месте. Спускаемся к Сылве. В общем, уже из последних сил. Но мы уже знаем, что финиш рядом. В общем, всем привет. Ну все, друзья, финиш. Давай, чуть-чуть. Юра, заканчивали Пермское авиационно-техническое училище. Спасибо. Первое место, 20 километров, 50+. Кагин Владислав.